Ну что ж, приступим красить вот это дерево. Ну или как его назвать. Получили мы вот такой вот бежевый цвет. Может видите, может нет. Конечно, перед этим я его прогрунтовал хорошенько. Сейчас мы его покрасим в бежевый цвет на два раза. На два раза запомните, не на раз. Начинайте сверху вниз. Ну вот, что-то вот такое получается. Еще не досохло, сейчас подсохнет и будет светлее. Вкрасил я на два раза. Пока наша краска сохнет, мы берем вот такой лак и добавляем туда шоколад 22 номер. И тут же добавляем черный. Все делаем по вкусу. Лак можно использовать не именно такой же. У меня лак назывался VIP, но вы можете использовать VGT, это одно и то же. Лак акриловый. Черный и шоколад добавляйте по своему усмотрению. Теперь берем лак, который мы приготовили, и начинаем им красить полностью все. Также приготовьте две губки и воду. Сразу же после покраски берете губки, хорошо выжимаете и начинаете протирать. Сами лианы я протираю побольше, чтобы они были светлее. Ни в коем случае таким способом не красьте на прямых солнечных лучах. Лак пересохнет и его попросту не сможете вытереть. Середину протирайте побольше, то есть если идет у вас бревнышко какое-нибудь, середину протерли и чтоб такой блик был. Где у вас будет кора, поменьше протирайте, чтоб она темная была. Теперь берем лак, добавляем красно-коричневый. Извините, не заснял. Сейчас вот я банку покажу. Вот такой цвет у нас получается. И начинаем красить по бокам. А посередине у нас будет блик. Мы покрасим его бежевым. Или желто-коричневым. Берем теперь лак, добавляем желто-коричневый и начинаем красить. Но можно также добавить бежевый. Теперь берем опять же вот такой лак и добавляем туда темно-зеленый колер. Ну или зеленое яблоко, как я добавил. Теперь берем опять губку, мочим, чуть-чуть подтираем, чтобы у нас белые просветы были. И потом еще чуть-чуть подкрашиваем. И все, наш лис готов. Ну что ж, и вот у меня какая получилась покраска. Я думаю, оригинальная. А я дальше пошел красить. Кому было интересно, ставим лайк и подписываемся на мой канал. Я еще покажу много годных штук.